Видео для тех, у кого посудомоечная машина Hansa Zim 628EH и у нее заскрипела дверь. В общем, год эксплуатации, заскрипела дверь. При открывании она прям издавала такой безобразный треск. Вот. Открываешь, он скрипит. В общем, разобрал. Следующим образом снял панель боковую, обе боковые панели, и ну, они как системный блок с торца, выкручиваешь шурупы и снимаешь. В общем, что я увидел? Увидел я следующее. Это механизм, который ленточный на пружине через пластиковые, абсолютно не крутящиеся какие-то механизмы, они зафиксированы. Работает следующим образом, чтобы вы представляли. Вот открываешь дверь, и эта ленточка скользит по этим пластиковым, пружина возвращает. Вот. В общем, что? Смазки нету на пластиковых вот этих штуках. Смазки абсолютно не было. И поэтому со временем она начала скрипеть. В общем, что я сделал? Снял вот эти с крючка ленточную, ну, вот эту ленту металлическую. Вот таким вот образом. Вот у меня сейчас здесь скинута. Вот она лежит. В общем, заложил сюда смазку, сюда и вот сюда. Ну и в общем накинул обратно. Все работает, все тихо, спокойно. Смазку я использовал свою родную, достояние наше национальное. В общем, все как бы окей. Не парьтесь, не переживайте, снимайте крышку. Просто можно даже ленту не снимать, просто промазать как-нибудь, запихать туда этот литол и все. Все будет отлично. Давайте.